200 ну, или да. еще какой-то это, в принципе, не так важно. Главное, чтобы был последний и самое главное, чтобы он победный. Да. Что он победный. Да. Счет по игре? Что касается сегодняшней игры, мы ну, сами понимаете, в психологическом плане сложновато было как-то все сразу, как обычно наваливается очень много травм достойные футболистов с тяжелыми травмами, которых нам сейчас очень не хватает И плюс вот эти какие-то нелепые головы судейские ну, даже то что они делали это не ошибки а просто такие предвзятые действия которые конечно же просто калечат психологию футболистов забирают там сокращают жизнь тренера, удаража, болельщиков и все остальное. Я просто уверен, что любой человек, который просто уважает футбол, и вот он выходит судить матч, он просто не должен быть главным героем, решать судьбу матча и ставить даже спорные пенальти в конце. Он не должен это делать. Если он уважает футбол, и труд футболистов и тренеры. Ну а нам ставили не то, что спорное, а просто... И, конечно же, это все лишним психологический груз. Я уже цинизмом особым отличается вот это вот новое поколение, которое сейчас, которому доверено судить эти матчи. Я уже и фамилии, не знаю, как герой молодого гвардейца, наверное, всю жизнь буду помнить. Но, слава Богу, что сегодня обошлось без вмешательств арбитров я более опытный, так я не думаю, что какие-то претензии к его работе у кого-то возникнут. Если у вас есть вопросы, просто... пожалуйста. Сегодня не возиграла слабо, или Десна Мы смотрели почти все матчи, не, не... В общем-то, какие-то транслировались, какие-то смотрели соперников, и не ну, приличная команда, где-то ее, возможно, тоже немножко не везет. Возможно, это то, что такие же депутаты, они, как и мы, надо перестроиться с левого на лево. а, в общем-то, они комбинационный футбол играли по игре, они особо никому не проявляли. Александр Дмитриевич, сегодня -то тоже игра шла Заценить придет Смольков в защите. И второй вопрос, в связи с этим, перевод Картушева в защиту с появлением Смолько, так и это... понимаю? Ну, в общем-то, да, полуопытную игрок, Надежно он сегодня он сыграл на своем плане, я так спокойно, поверил. Картушева немножко руки развязались на атаку. Это время Курдыка. Вот. Курдак поменял на команду. Так... Ну, Кругляка тоже, так как у нас, в общем-то, проблема, там, вот такое еще линия, такой человек, который чувствует момент, я надеюсь на это, там я не говорю, что он будет железным игроком состава, но он может выйти, найти свой момент, забить то, что он не подпишет, а раньше, и подтверждал ранее, ради здесь забивал важные мячи в конце матча. А по каких-то условия, чтобы он удалось его заявить? Ну, не, не нужен, я оказался, он там а? просто свободный день, а, поэтому правда, мы правда. и его и парковом это заявили, у нас были вакансии заявки. заявке. Это связано с тем, что вы играете в новое, в на Хироколос? Да, поставите. да, в первую очередь, в последнее время мы еще решили Чепурненко и Билова, поэтому, а, да. поэтому и это двух новых игроков. Сроки восстановления Билова и Чепурненко есть кейс? Ну, Чепурненко пока сложно сказать, возможно, он выпал и до конца сезона по белому, ну, надеюсь, что может к концу месяца восстановить. А сколько сроков основания Плешакова? Плешакова что... ну, сделал операцию где-то только, наверное, через месяц он приступит к каким-то индивидуальным пробежкам. И так далее. Конечно, его не хватает. Есть вопросы? Все, спасибо.